Он исчез из Европы, но его имя не исчезло ни на секунду. В Саудовской Аравии он зарабатывал больше, чем целые клубы. Но титулы – 0. Слухи говорят, Роналду недоволен. Ему обещали все, а он снова остался с ничем. Президент Аль-Насра ушел, команда разваливается. И Роналду впервые публично не исключает возвращение. Фанаты Спортинга в Лиссабоне уже ждут легенду. Мауринью намекает: будем рады видеть его снова. Но самое странное, его контракт все еще действует. Кто же даст ему выйти? Кто рискнет отпустить бренд номер 1? Роналду не просто футболист. Он – машина амбиций, имени. И если он вернется, это будет взрыв. Мир увидит его последний танец. Или падение. Все решит один миг. Пас, удар, взгляд в камеру. Он знает, весь мир смотрит только на него. Он вернется не ради фанатов, а ради тех, кто сказал, что все кончено.